научиться свистеть в ладони. Это будет выглядеть вот так. Сначала нужно сделать руки вот так. И пальцы вот так. Одну руку поставили. И вот у вас выглядит уже так. Вы закрываете эту. Хорошо осматривайте. У вас тут дырок не должно быть. И вот пальцы, вот один вот сюда на середину и второй. Должна получиться такая дырка. Вот я, например, вот сделал большую, да? Дул и не получается. Сделал маленькую. Получается. Это значит, что вам вот так придется раздвигать и сдвигать. Вот, например, вот. Вот, вы услышали. Сейчас я буду дуть так. Не получается. И вот так. Получилось.